하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь. 하루 일과를 마치고 저희들 한자리에 모여서 주님의 구원의 말씀을 듣도록 인도하여 주셔서 Мы 감사합니다. благодарим Тебя, Господь, что дал нам сегодня завершить рабочий день и привел нас сюда, чтобы вместе, собравшись, еще раз услышали Слово Твое Божие. 우리 중에 한 사람도 이뤄지지 아니하도록 붙잡아 И 주시옵소서. храни нас, Господь, чтобы никто из нас не был утрачен. 짧은 3일의 시간 동안 저희에게 새로운 생명을 허락하시고 주님 구원을 기뻐하게 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай за эти 3 дня, Господь, чтобы мы еще раз осознали радость спасения, чтобы жили угодно Тебе жизнью. 온전히 진리인 주님의 말씀만 전하도록 부족한 저희 두 사람의 입술도 주장해 주시옵소서. И храни уста, Господь, нас, немощных людей, чтобы мы могли проповедовать только Твое Слово Божие. 말씀을 듣는 모든 분들 기도하는 심령으로 함께 참여하도록 은혜 베풀어 И дай благодать 주시옵소서. всем присутствующим, чтобы они с молитвенным настроем также вместе участвовали в этом семинаре. 이번 집회의 모든 시간을 온전히 주 성령께서 주장하여 И просим, 주시옵소서. чтобы Духом Святым Ты полностью руководил все эти 3 дня семинара. 우리를 구속하신 주 예수님 이름으로 И во имя 기도드립니다. Господа Иисуса Христа, нашего Искупителя нашего, возносим эту молитву. Аминь. 성경 Давайте откроем Писание. 요한복음 5장 39절입니다. 5 глава, Иоанна, 39 стих. 5:39. 요한복음 5장 39절 천천히 함께 Медленно 읽어보겠습니다. будем читать от Иоанна, 5 глава, 39 стих. Читаем. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную. Они свидетельствуют о мне». 더워서 옷을 좀 벗고 말씀드릴게요. 죄송합니다. Надеюсь, на ваше понимание, мне немножко жарко, я буду без пиджака. 자, 여기 보면은 И вот здесь мы читаем. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 그랬죠. Написано, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную. 너희는 예수님과 대화하고 있는 유대인들을 얘기합니다. Здесь под «вы» имеется в виду иудеи, которые сейчас беседуют с Иисусом. 특별히 바리새인들을 가리키고 있어요. Особенно указывает он на фарисеев. 바리새인들은 성경에서 영생을 얻는 줄을 알고 있었습니다. Фарисеи на самом деле знали, что именно через Писание они могут иметь жизнь вечную. 그들이 성경을 상고하는 이유가 영생을 얻기 위함이라는 것을 알았지만 Они знали, что через исследование Писаний они могут получить жизнь 그 вечную. 방법이 잘못된 Но 사람들이잖아요. единственное, что метод, способ был другой, неправильный. 율법과 십계명을 지키고 착하게 살면 하나님께 복을 받는다는 생각을 하고 있었습니다. То есть они держались за мысль, что нужно соблюдать законы и заповеди, совершать добрые дела, и тогда будут иметь жизнь вечную. 그런데 예수님은 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다 그랬어요. Но Иисус тут добавляет, говорит, что они, то есть Писание, да, свидетельствуют о нем. 사람이 영생을 얻기 위해서는 성경에 기록된 예수 그리스도를 올바로 알고 믿어야 됩니다. То есть человек, чтобы иметь жизнь вечную, должен правильно знать об Иисусе Христе, написанном в Библии, и веровать. 이것이 가장 중요하고 핵심이에요. Это является сутью нашей веры, является самым важным моментом. 우리가 3일 동안에 이 집회를 하는 목적이 뭐죠? Вот какова цель проведения библейского семинара в течение 3 дней? 목적이 뭡니까? Как вы думаете, в чем заключается цель? 우리 읽었잖아요. Мы уже прочитали. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 То есть вы думаете через них, то есть через Писание иметь жизнь вечную. 성경을 기록한 목적은 사람들에게 영생을 얻도록 하기 위함입니다. То есть целью написания Библии является то, чтобы люди имели жизнь 그러면 вечную. 우리가 이렇게 집회를 하는 목적도 똑같아요. Поэтому и цель, то, что почему проводим такие библейские семинары, совпадает с этим. 영생을 얻도록 하기 위한 겁니다. Все также направлено на то, чтобы иметь жизнь вечную. 목적을 분명하게 알 필요가 있어요. То есть, наверное, стоит четко, да, утвердиться в цели. 목적을 잊어버리면 안 됩니다. Нельзя забывать о цели. 3일 동안 우리가 성경을 함께 찾고 생각해 볼 텐데 Ведь мы же в течение 3 дней да, вместе будем рассуждать, думать, размышлять и искать 그 местописание. 결과로 모든 사람이 영생을 얻기를 바라는 겁니다. И в итоге для чего? Чтобы все люди имели жизнь вечную.
이것이 하나님의 뜻입니다. В этом воля Божья. 영생이라는 건 뭘까요? А что же такое жизнь вечная? 막연하게 오래 죽지 않고 오래 사는 것을 말하는 걸까요? Как вы думаете, здесь просто абстрактно говорится о том, что жить долго, не умирая? 조금 더 깊은 의미가 있어요. Все же там есть глубокий смысл, да? 하나님과 함께 하나님의 영광을 영원히 누리며 사는 것을 가리키는 겁니다. Вот это указывает на то, что будем жить вечно вместе с Богом, да, наслаждаясь вместе с Ним славой. 우리가 사람으로 태어나서 첫 번째 추구해야 되는 것은 영생 얻는 것입니다. Но когда человек рождается на этой земле, первая цель, к чему он должен стремиться, это, конечно, иметь жизнь вечную. 왜 영생을 얻어야 А 할까요? для чего нужна эта жизнь вечная? Зачем надо иметь ее? 자, 영생이라는 것은 사람이 이해할 수 없는 거예요. Вообще это понятие довольно сложно для человека, да, иметь жизнь вечную. 성경은 영생을 얻어야 된다는 말 속에는 인간은 영원한 존재이다라는 뜻이 들어있어요. То есть, когда Библия говорит о вечной жизни, там есть такой смысл, да, что человек является вечным существом. То есть он будет... 평소에 그런 생각을 하십니까? Обычно мы думаем так, что человек, 인간은 영원한 존재이다. — это вечное существо. 우리의 인생이 70이요 강건하면 80이라고 했잖아요. То есть сказано, что да, жизнь наша это 70 лет, при большей крепости 80 лет. 세상에 태어난 인생은 누구나 죽음을 향해서 걸어가고 То есть 있습니다. любой человек, рождающийся в этом мире, он на самом деле движется к смерти. 그리고 죽음을 경험합니다. И потом он испытает в своей жизни эту смерть. 무엇의 죽음을 얘기하는 거예요? То есть смерть чего здесь имеется в виду? 우리가 죽음이라고 하는 것은 Когда мы говорим о смерти, 몸의 죽음을 얘기하는 거예요. мы имеем в виду смерть тела нашего, да, плоти нашей. 성경에 의하면 하나님 형상대로 지음을 받은 우리의 영혼은 불멸입니다. 죽지 않습니다. Но если полагаться на Писание, мы знаем, что дух или душа создана по образу Божьему, вот она бессмертна. 그래서 영혼이 불멸하기 때문에 И поскольку душа наша бессмертна, 영원한 생명을 어디에서 누릴 것인가 하는 문제가 가장 중요하다고 성경은 Библия 얘기합니다. говорит о том, что самым важным вопросом является, где душа будет наслаждаться вечной жизнью. 그래서 사람을 창조한 목적도, 이 성경을 기록한 목적도 영생을 얻도록 하기 위함이에요. И поэтому целью создания человека на этой земле, целью написания всей Библии направлена на то, чтобы человек имел жизнь вечную. 성경의 표현을 빌리자면 Если ссылаться на выражение Библии, 사람은 살았으나 죽은 존재이거든요. человек живой, но мертвый. 죄로 말미암아서 하나님과 불화, 관계가 깨어진 상태입니다. То есть мертвый имеется в виду из-за грехов, да, из-за своих согрешений. Человек находится в дисгармонии теперь с Богом. 그래서 살아있지만은 죽은 상태다 이렇게 지금 표현하고 있는 И 거예요. поэтому можно сказать, что он живой, но как бы в мертвом состоянии из-за 그래서 греха. 죽은 상태의 사람이 영생을 얻어야 되는데 И вот человек мертвый из-за грехов должен все же иметь жизнь вечную, должен 방법은 단 한 заполучить. 가지예요. Но только по одному способу может получить. 너희는 내게 나와 귀를 기울이고 들으라. Придите ко мне, преклоните ухо мое и услышьте меня. 그리하면 너희 영혼이 살리라. И тогда жива будет душа ваша. 하나님의 말씀을 듣지 않는 한 영혼은 결코 살아날 수 없습니다. То есть пока человек не услышит Слово Божие, да, душа никогда не оживет у него. 하나님과 화목한 관계를 맺을 수 없는 거예요. Он не сможет иметь вот эти гармоничные отношения с Богом. 우리에게 영생이 있기 때문에 Но поскольку у нас есть эта жизнь вечная, 사람에게는 특별한 게 있어요. вот есть у человека, конечно, особенное. 전도서 3장에 В 보면은 3 главе Екклесиаста. 하나님이 모든 것을 때를 따라서 아름답게 지으셨다 그랬는데 То в свое время, да, Господь Бог все создал прекрасно. 그런데 사람에게는 영원을 사모하는 마음을 주셨다 그랬어요. И Бог дал человеку вот это желание стремиться к вечности. 왜 사람은 영원을 사모하는 마음을 가질까요? Вот почему есть у человека вот это желание стремиться к вечности? 영생 얻도록 하기 위한 하나님의 섭리인 거예요. Потому что в этом есть провидение Божие, что каждый человек должен иметь жизнь вечную. 얼마만큼 오래 살고 싶으세요? А насколько долго вы хотите жить на этой земле? 건강하고 행복하다면 Вот если будет здоровье и счастье, 얼마만큼 오래 살고 сколько лет хотели 싶으세요? бы пожить на этой земле? 한 100년쯤 살면 만족하시겠습니다. Будете ли довольны, если 100 лет вам будет дано?
500년쯤 살면 либо 좋으시겠어요? довольно будет 500 лет. 그걸로도 만족 못하죠. Не скажете, мало этого. 영원히 살고 예. 싶어요. 안 хочется- 죽고 싶어요. Все же хочется жить вечно, не умирая. Так? 죽고 싶은 분은 안 계시지요. Вряд ли среди вас есть тот, который хочет умереть. Так? 그건 간접적인 표현이고요. Это просто такое косвенное выражение. 직접적으로 А 말하면 вот если напрямую сказать, 나는 안 죽고 싶다예요. я не хочу умирать. 왜 안 죽고 싶은 생각이 올라올까요? Отчего у человека есть такое желание не умирать? 영원을 사모하는 마음이 있을 뿐만 아니라 То есть у человека есть не только желание жить вечно, 하나님 형상대로 지음을 받은 영혼이 있기 но 때문이에요. поскольку у человека есть вот эта душа, создана по образу Божьему, 그래서 네. 영생 얻기를 원하는 поэтому 겁니다. он в итоге хочет иметь жизнь вечную. 이 문제가 인생의 가장 중대사예요. И этот вопрос является у человека в жизни самым важным. 전도서 Екклесиаст, 12장 7절 보시죠. 12 глава, 7 стих откроем. Екклесиаст 12:7. 전도서 12장 7절입니다. Страница 674, 7 стих. Читаем. «И возвратится прах в землю, чем он и был, а дух возвратится к Богу, который дал его». 자, 여기 보면은 Вот здесь смотрите. 인생을 쭉 얘기한 다음에 Вот после того, как говорится о жизни, 자, 흙은 여전히 땅으로 돌아가고 и говорится, «И возвратится прах в землю». 여기 사람은 흙으로 지음을 입었잖아요. Ведь поскольку человек создан из праха земного, 사람이 죽으면 몸은 땅에 매장되어서 흙으로 돌아가는 겁니다. и когда человек умирает, его плоть, значит, превращается в прах, то есть его похоронят, 그런데 превращается 사람들이 в прах. 모르는 진실이 있는데 Но есть истина, о которой не ведают люди, 신은 영혼은 что вот дух-то 그 его, 주신 하나님께로 돌아간다는 사실입니다. тот факт, что возвратится к Богу, который дал его. 우리가 하나님께로 돌아가지 않는다면 Вот если бы мы бы не возвращались к Богу, 자기 생각대로 육신의 정욕대로 살면 돼요. то достаточно жить, как человек думает, как он считает нужным, по плоти своей. и 그런데 всё. 성경은 분명하게 밝힙니다. А все же Библия тут ясно говорит, 영혼은 그 주신 하나님께로 돌아가기 때문에 반드시 하나님을 기억하라는 거예요. а дух же возвратится непременно к Богу, поэтому нужно жить непременно помня о Боге. 인생을 마치면은 하나님 앞에 서는 날이 있다고 얘기하고 И 있습니다. Библия говорит, что когда человек завершает земную жизнь, ему предстоит предстать перед Богом. 그때에 하나님의 뜻대로 영생을 얻었느냐 하는 문제를 따질 И 거예요. тогда Бог будет спрашивать, насколько ты имеешь жизнь вечную по воле Его Божией. 그래서 모든 인생에게 혹은 각 사람에게 사는 날 동안 풀어야 될 정말 중요한 문제가 있는데 Поэтому есть важнейший вопрос у каждого человека, который он должен решить при жизни. 어디에서 영생을 보낼 것인가 하는 Где 문제입니다. он будет проводить эту жизнь вечную? 여러분 올 여름에는 휴가를 어디서 보내시겠어요? Где вы собираетесь проводить отпуск этим летом? 뭐 곧 휴가 가까운데 Но скоро же уже приближается. 어디에서 휴가를 Где вы 보내시겠습니까? собираетесь проводить летние отпуска? 그 짧은 날 동안도 기쁨을 위해서 즐거움을 위해서 다 계획을 То есть 세우잖아요. за короткое время, да, чтобы вот хорошо провести этот отпуск, да, все равно люди планируют заранее. 그런데 어디에서 영생을 Но вот 보내시겠습니까? вопрос, где вы собираетесь проводить жизнь вечную? 하나님은 우리에게 이 사실을 И 일깨우십니다. Бог как бы пробуждает нас, да, чтобы мы задумались об этом факте. 세상과 육신의 즐거움에 빠져서 사람들은 이 중대한 문제를 생각하지 않기 때문에 이런 말씀을 기록해 둔 То 거예요. есть почему написаны эти слова? Потому что люди живут, наслаждаясь этим миром, этой жизнью, и не думают о вечной жизни. 12장 1절에 И в 보면은 12 главе 1 стихе 청년의 때 곤고한 날이 이르기 전에 너는 아무 낙이 없다고 하기 전에 너의 창조자를 기억하라 그랬어요. «Помни Создателя твоего в дни юности твоей, доколе не пришли тяжелые дни, и не наступили годы, о которых ты будешь говорить, нет ни удовольствия в них». 사람이 나이가 들어가면은요 Вы знаете, когда человек достигает возраста, 모든 것들이 바뀝니다. все же меняется его жизнь. 일단 내 육체가 내 자신을 거부해요. Прежде всего, плоть, да, противится мне.
그런 날이 오기 전에는 Но пока не наступили эти дни, 나이 드신 분들 얘기해 보면은요, 만사가 다 비참해요. когда разговариваешь с людьми старшего поколения, они говорят, уже все надоело им в этой жизни. 그런 순간이 온다는 거예요. Что и наступает действительно у каждого человека 아름답게 такой 꾸미는 것도 момент. 싫고 멋지게 입는 것도 싫고 Уже не хочется заботиться о своем внешнем виде, одеваться так 아름다운 красиво. 것도 싫고 Не нужна никакая 맛있는 것도 싫대요. красота, прекрасная, вкусненькая уже не интересует его. 아무 낙이 없다고 하는 때가 반드시 오게 돼 있습니다. То есть непременно придет время, когда человек скажет, нет никакой радости. 그때가 오기 전에 너는 반드시 너의 창조자를 기억하라. Но доколе не наступили эти дни, непременно помни Создателя твоего. 죽음을 건너가면 가장 먼저 창조자이신 하나님을 만나도록 되어 있기 때문에 이 얘기를 하는 Вот 거예요. почему здесь сказано так? Потому что непременно после того, как человек переходит порог смерти, он встречается с Создателем, 이런 Творцом. 때가 가까우면 3절에 뭐라고 했습니까? И в третьем стихе, когда вот приходят такие дни, 그런 날에는 집을 지키는 자들이 떨 것이요. а в тот день, когда задрожат стерегущие дом. 우리 몸에서 집을 지키는 자가 А 누구예요? кто такие стерегущие дом в нашем теле? 우리 발을 얘기하는 다리가 Речь 떤다고 идет о наших 말이에요. ногах, которые будут дрожать. 그리고 И 힘 있는 자들이 구부러질 것이요. согнутся мужи 사람의 силой. 힘은 허리에가 있습니다. Потому что сила нашего человека до поясницы. 허리가 구부러지고 И когда спина наша сгинается, 맷돌질 하는 자들이 적어서 그친다. и перестанут молоть мелющие, потому что их немного осталось. 이가 빠져서 Речь идет о зубах наших, да? 맷돌질을 잘 못한다는 거예요. когда, 음식을 잘 못 먹는다는 거예요. Зубов становится меньше, уже плохо пережевывается пища. 창들로 내다보는 자가 어두워진다는 И 거죠. помрачатся смотрящие в окно. 사람의 눈이 창이에요. То есть у человека око же наше как раз 눈이 есть. 어두워져서 잘 안 окно. 보이게 돼 Да, и 있어요. уже глаза наши, зрение наше уже становится не таким хорошим, как раньше. 길거리에 문들이 닫혀버린다는 거죠. И запираться будут двери на улицу. 저도 이런 때가 됐는지요. Наверное, мне уже наступило это 가끔 время. 혼자서 눈을 감고 있을 때가 많아요. Часто бывает так, когда я один остаюсь и закрываю глаза. 저희 아내가 저한테 И 얘기합니다. жена мне говорит, 사람이 말을 하면 눈을 뜨고 봐야지. когда я с тобой разговариваю, ты должен с открытыми глазами смотреть на меня и слушать. 마음으로 본다고 마음. А я говорю, сердцем смотрю на 눈이 тебя. 아파서 눈을 좀 안 뜨고 감고 있다고. То есть глаза подустали, я просто закрыл глаза 근데 и слушаю 저도 тебя. 모르게 눈을 감고 사람 얘기를 듣고 눈을 감고 있는 때가 많아지더라고요. Но стала замечать, да, что когда общаюсь с людьми, слушаю их или общаюсь с закрытыми глазами. 그리고 часто. 새 소리를 인해서 일어날 것이다. И будет вставать человек по крику петуха. 나이가 들면 일찍 일어나게 되잖아요. Да, уже пожилые люди рано встают. 그 다음에 음악하는 여자들은 다 쇠하여질 것이요. И замолкнут череп пения. 젊을 때는 목소리가 좋아서 노래도 아름답게 할 수가 있는데 В молодости голоса звонкие, прекрасно поют все. 나이가 들면은요 А с возрастом 아름다운 목소리도 и 사라집니다. прекрасный голос уже начинает угасать. 그리고 이- 높은 곳을 두려워한다. И высоты будут им страшны. 맞죠? Действительно так. 높은 곳이 무서워요 이제. Страшно нам куда-то подниматься на высоту. 조심조심 다니게 되죠. Осторожно человек будет ходить. 그리고 길에서는 얼마나 쉽게 놀래는데요. И на дороге ужасы. То есть на дороге часто пугаются люди. 그리고 살구나무가 꽃을 필 것이요. И зацветет миндаль. 저는 살구나무가 가득 피었습니다. Вот у меня уже очень много вот это вот зацвел миндаль. 나이가 들으면 머리가 하얘지는 거를 그래서- 살구나무가 꽃을 핀다 Вот это 그랬어요. зацветет миндалью, имеется в виду, что с возрастом седины все больше. 메뚜기도 짐이 될 것이요. 힘이 얼마나 없으면 메뚜기도 짐스러울까요? И отяжелеет кузнечик, что уже сил нет, что даже кузнечик 그다음에- тебе кажется большим весом. 원욕이 그치리니 И 욕심이 없어져 버려요. рассыплется каперс. 왜 그럴까요? Вот почему так? 사람은 반드시 죽음 건너가기 전에 이와 같은 현상을 겪어요. То есть прежде чем вот перейти порог смерти, да каждый человек проходит через вот эти процессы, описанные тут. 그때 지혜로운 사람은 눈치를 채는 겁니다. Но тогда мудрый человек все же сообразит. 사람이 이런 상태가 온다는 건 무슨 얘기예요? То есть, что человеку придут вот такие дни, что здесь имеется в виду? 여기 5절에 이렇게 되어 Вот 있습니다. в 5 стихе здесь написано. 사람이 자기 영원한 집으로 돌아갈 때가 된 И 거예요. подходит человек в вечный дом свой. То есть наступает такая пора, 죽음 건너편에 영원한 세상으로 갈 때가 됐다 그 что 말이에요. наступило время, когда ты должен перейти порог смерти и идти в вечность. 그리고 곧 조문객들이 거리를 왕래하게 될 것이다. И готовы окружить его по улице плакальщицы. 누구의 죽음을 조문하는 거예요? Почему они плачут?
плачет. Плачет о чем? 나의 죽음을 조문하는 사람들이 왔다 갔다 할 То есть будут 것이다. 그 ходить 말이에요. плакальщицы, будут плакать, что вот я умер. 6절에 보면 В 6 стихе 이제는 죽은 다음을 얘기하고 там уже 있어요. говорится о том, что после смерти будет. 은줄이 풀리고 금 그릇이 깨어지고 Доколе не порвалась серебряная цепочка и не разорвалась 사람의 золотая 뼈마디가 посуда. 다 땅 속에서 부서지는 것을 얘기하는 Здесь имеется в 겁니다. виду, что все суставы, наши кости уже раскрошатся 흙으로 돌아가기 위해서입니다. под землей для того, чтобы в итоге превратиться в прах. 금 그릇이 깨어진다. 우리의 해골 얘기하는 거예요. 해골. Что и разбился кувшин у источника, и имеется в виду наш череп уже тоже. 그리고 이- 항아리가 샘에서 깨어지고 바퀴가 우물 위에서 깨어지고 А золотая повязка, и разбился кувшин у источника, и не обрушилось колесо над 항아리는 колодезем. 우리의 가슴, 뼈를 얘기하는 거예요. 뼈를 가슴. Здесь под кувшином все же имеется в виду наши кости, вот, груди. 그리고 바퀴는 뭐예요? А колесо, что имеется в виду? 사람의 골반과 발을 얘기하는 Здесь 거예요. имеется в виду тазовые части человека и 이런 и 것들이 ноги. 다 깨어져 버린다 그 말이에요. 땅 속에서 그 말입니다. Имеется в виду уже под землей. Все это уже разойдется, разобьется, рассыпется. 자, 그러니까 5절까지는 아직은 살아 있는 То 거예요. есть до 5 стиха, когда еще человек живой. 그런데 6절은요. Но уже 6 стих, 이미 죽어서 땅 속에서 이와 같은 과정이 진행이 될 것이다 지금 что 이렇게 человек 말하는 уже 겁니다. умер, и что будет происходить уже под землей. 그러면서 흙은 여전히 땅으로 돌아가고 И возвратится прах в землю. 자, 뼈도 결국은 다 흙이 돼버려요 시간 지나면. То есть со временем и кости все превращаются в прах уже. 그런데 영혼은 А вот дух 그 주신 하나님께로 돌아간다고 했잖아요. возвратится, сказано, Богу, который дал его. 이 사실을 기억하라는 거예요. И чтобы помнили вот об этом факте. 지혜로운 사람은 То есть мудрый человек 인생의 계획 속에서 자기의 죽음을 반드시 집어넣습니다. непременно вот свой жизненный план, да, включает этот момент смерти. 그리고 하나님을 집어넣습니다. Еще обязательно там включает Бога. 죽음을 건너가서 어디에서 영혼을 보낼 Вот когда я 것인가. перейду порог смерти, да, где я буду проводить вечность? 이게 작은 문제가 아니잖아요. Поэтому 가장 понимаю, 큰 문제가 되는 что 겁니다. это не мелочный вопрос, да, самый важнейший просто в жизни. 그래서 성경을 통해서 영생을 얻는 자가 이 문제를 푼 사람이에요. И поэтому через Писание, имеющее жизнь вечную, вот как раз он решает этот вопрос. 그래서 영생을 얻기 위해서 우리는 성경을 상고하고 이와 같은 집회를 하는 И 겁니다. поэтому мы исследуем Писание, чтобы иметь жизнь вечную, вот поэтому и проводятся такие семинары. 무엇 때문에 이와 같은 집회를 하는지 정확하게 Поэтому 알아야만 нам 되는 нужно все 거예요. же четко знать, для чего проводятся эти семинары, да? 모르는 사람은요. А кто не ведает об этом, 문제를 해결하기보다는 чем решить свои вопросы, 이런저런 변론이라든가 여러 가지 의문만 있을 뿐이에요. 혼동만 있을 вот 뿐이에요. эти важные вопросы, да, вечной жизни, он разбрасывается на разбор всяких проблем, вопросов и запутывается в итоге. 귀를 기울이고 내게 나와 들으라 그 말이 무슨 말이에요? Что означает? Преклоните ухо свое и придите ко мне. 잘 듣고 생각해 보라 그 말이에요. Имеется в виду, что вы внимательно слушали и подумали хорошо. 여러분은 이 자리에 참석하셨잖아요. Вот вы уже пришли сюда на семинар. 어떤 마음으로 오셨는지 Я не знаю, с 모르겠지만 каким сердцем вы пришли, 잘 듣고 но хорошо послушав, 그 다음에 생각해야 и 됩니다. затем мы должны еще подумать. 과연 그러한가 하고 생각을 해봐야 돼요. Действительно ли это так? Мы должны подумать. 과연 그러한가 하고 생각하고 판단하지 않고 들으면 А когда человек не будет думать, да, действительно ли это так, не будет рассуждать, а просто будет легкомысленно слушать, 집회 끝나고 손에 잡히는 거 아무것도 없을 то есть 거예요. ничего не останется у него в руках после окончания семинара. 영생 얻지 못할 겁니다. То есть и так и не получает жизнь вечную. 인간은 아담 이래로 죄인으로 태어나서 하나님과 불화한 상태, 관계가 깨어졌어요. То есть человек кто он, да? Он из Адама рождается уже грешным человеком и находится в дисгармонии с Богом, отношений с Богом нет. 죄인에게 천국은 허락되지 않습니다. А грешнику не позволено войти в Царство 천국에서 Небесное, 영생을 누리는 거예요. потому что в Царстве Небесном будем иметь жизнь 그래서 вечную. 죄로 말미암아서 관계가 깨어졌기 И 때문에 поскольку отношения разбиты с Богом из-за грехов, 이 문제를 해결해야 되는 нужно 겁니다. просто решить эту проблему. 그런데 내 편에서 무엇을 하는 게 아니에요. Но я не со своей стороны что-то буду делать. 하나님께서 하신 일을 듣는 거예요. Я просто послушаю то, что Бог сделал для меня. 그래서 우리가 성경을 살펴보는 겁니다. Вот поэтому будем исследовать Писание. 자, 베드로후서 Давайте откроем 1장. 2 Петра, 1 глава. 2 베드로후서 1장 21절. Петра, 성경을 глава, 찾으면은 21 함께 стих. 읽고 생각해 보셔요. То есть, когда мы называем местописание, это означает автоматически все открываем и все вместе ищем и читаем. 21 стих 1 главы 2 Петра.
Ибо никогда пророчество не было произносимо по воле человеческой, но изрекали его святые Божьи человеки, будучи движимы Духом Святым. 우리가 가지고 있는 이 성경은 사람의 뜻을 적은 것이 아닙니다. То есть эта Библия, которую мы держим в руках, да, она была написана не по воле человеческой, 성령의 감동하심을 입은 사람들이 но изрекали его святые Божьи человеки. 조금 어렵죠. Немножко сложно понять, да? 성령의 감동을 입었다 무슨 말이에요? Что означает, будучи движимы Святым Духом? 똑같은 장미꽃을 봐도 Вот смотрят люди одинаково все на одну и ту же розу, 시나 화가들은 큰 감동을 받고 그림을 그리거나 시를 쓰잖아요. но все равно реакция у каждого человека своя. Да, если поэты, художники смотрят, они бывают тронуты этой розой, да, пишут стихи, либо рисуют картину. 그래서 성령의 감동을 입었다, 하나님께 감동을 입었다 이렇게 이해하시면 됩니다. Поэтому, будучи движимы Духом Святым, это означает, что под вдохновением Божьим написали. 감동을 입은 사람들이 하나님께 받아서 말을 И 했다. вот богодохновенные люди, да, они получили слово от Бога и записывали. 성경은 하나님의 изрекали. 말씀이다 그 말이잖아요. А мы же говорим, что Библия это же Слово Божие. 어렵지 않죠? Несложно, да? 하나님의 말씀인데 Слово Божие, но 사람들이 감동을 입고 하나님께 받아서 기록을 한 거예요. но 기록을. люди под вдохновением Божьим, они принимали это слово от Бога и записывали. 여기는 베드로 후서라고 되어 Вот здесь 있습니다. написано 2 Петра. 베드로가 하나님의 감동을 입고 하나님의 말씀을 기록한 거다 그 Итак, 말이에요. под вдохновением Божьим Петр принял слово от Бога и записал. 구약 성경의 이사야 성경 그러면은 Если мы говорим Ветхий Завет, книга Исаии, 이사야라는 사람이 하나님께 감동을 받고 하나님의 말씀을 기록했다 그 말이에요. также под Духом Святым Божьим, да, Исаия получил слово от Бога и записывал. 자, 하나님의 말씀이라면 А если это слово Божие, 이 성경은 사실일까요? то 진리일까요? Библия несет истину, правду или нет, если это слово Божие. 자, 사실일까요? 아닐까요? То есть нужно разобраться, правда или нет. 판단을 해봅시다. Давайте рассудим. 이것이 하나님의 말씀이라면 Если это слово Божие, 사실이다 그 말이에요. тогда это говорит о том, что это истина, правда. 제가 Так. 첫 번째 영생을 얻어야 된다고 얘기를 했습니다. Итак, вначале говорил о том, что нужно иметь жизнь вечную. 영생을 위해서 성경을 기록했다고 И 했습니다. сказано, что написана эта книга, чтобы через нее мы имели жизнь вечную. 근데 이 성경은 Но это Писание, 사실이다라고 제가 단순하게 얘기를 했어요. я просто сказала, что оно несет правду, истину. 여러분, 성경은 사실이다. Вот смотрите, что Библия говорит 이건 правду. 굉장히 중요한 표현이에요. Это же важнейшее выражение для нас, очень важное. 성경은 세 가지 사실을 적고 있어요. То есть в Библии написано 3 факта, 3 자, истины. 첫 번째는요. Первое заключается, 태초에 하나님이 천지를 창조하셨다 그랬죠. этот факт заключается в том, что вначале сотворил Бог небо и землю. 하나님이 창조하신 사실을 기록을 하고 있는 거예요. 첫 번째가. И, во-первых, там написано факты о сотворении Богом этого мира. 자, 그다음에 두 번째는요. Второй факт, 사람을 만들고 끝낸 게 아니에요. что не только сотворил человека, и на 이 этом 세상을 все. 만들고 하나님은 끝내신 게 То 아니에요. же самое, Бог не только сотворил этот мир, и все на этом. 사람들과 함께 사셔요. То есть Бог проживает вместе с 그래서 людьми. 시간과 공간 속에서 역사를 통치하신다는 내용이 기록이 돼 있어요. И написано в Библии о том, что через время и пространство Бог правит историей людьми. 그래서 성경은 역사적 사실이다. Поэтому мы можем говорить, что Библия несет исторические 자, факты. 어렵지 않죠? Несложно, да? 자, 성경은 창조적인 사실이다. То есть Библия говорит о фактах сотворения, 그 다음에 성경은 역사적 사실이다. затем Библия говорит о творении, о исторических фактах. 창조한 것은 눈으로 볼 수 있지요. То, что сотворено, можно увидеть своими глазами, так? 역사적인 것은 우리가 확인해 볼 수 있지요. Если исторические факты, мы можем это проверить. 그래서 땅의 일들을 먼저 우리에게 알려주셔요. И поэтому Бог дает нам знать сначала о земных вещах. 왜요? А для чего? 땅의 일을 알아야만, То есть человек должен знать, 믿어야만 уверовать или знать о земных делах, 하늘 일도 알 수 있어요. и тогда может узнать, что связано с 그러니까 небесным. 성경이 하나님이 창조적인 사실과 역사적인 사실을 기록한 진리다라는 것을 모르는 사람은 영적인 진리를 알 수가 없어요. Если человек не знает, да, о факте творения Богом этого мира, об исторических фактах, то он не может знать и также о духовных вещах. 하나님이 우리에게 진정으로 말씀하시고자 하는 바는 세 번째 사실입니다. Но на самом деле Бог, что нам искренне хочет донести до нас, это третий факт, 성경은 영적 사실이다.
что Библия говорит о духовных вещах, 그 사실을 말하고 싶은 о 거예요. духовных фактах. 우리가 알아야 될 영적인 사실이 있고 То есть есть духовные факты, которые мы должны знать, о 이 которых 사실을 믿을 때 영생을 얻는다고 얘기를 하는 и 겁니다. сказано, что когда мы уверуем в эти духовные факты, будем иметь жизнь вечную. 어렵지 않죠. Я думаю, несложно, 자, 성경은 사실이에요. что Библия – это правда, истина, 창조적인 사실, говорит о фактах творения, 역사적인 사실, об исторических 이 두 фактах. 가지를 통해서 우리에게 영적인 사실을 И 말씀하시는 거예요. через эти факты Бог хочет нам сказать о духовных фактах. 이것이 성경의 흐름입니다. Вот это и все течение Библии. 그런데 여러분은 Но вот мы все, 제 말을 듣고 무조건 아멘 하면 안 돼요. то есть вы все, да, слушая мои слова, не должны, безусловно, говорить аминь и все. То есть, 제가 그렇게 безусловно. 말하는 근거가 있어야 될 거 То есть 아니에요? вы должны находить подтверждение, да, основание, почему я так говорю. 예수님 말씀 한 군데만 Давайте найдем 찾아보죠. одно место, где Иисус говорит. 요한복음 3장, Евангелие от Иоанна, глава 3, 자, 3장 12절입니다. 12 стих. 3:12 Иоанна. Страница 102. Читаем. «Если я сказал вам о земном, и вы не верите, как поверите, если буду говорить вам о небесном?» 예수님은 땅의 일을 말씀하셔요. То есть Иисус говорил нам, значит, о земном. 근데 너희가 믿지 아니하면 И Он говорит, если вы не поверите, не будете 하늘 верить, 일, 영적인 일은 어떻게 믿을 수 있겠느냐? как поверите, если буду говорить вам о небесном? 그래서 Поэтому, 예수님이 실제로 이 땅에서 하신 말씀들을 믿지 못하면 и поэтому, если человек действительно не сможет поверить в то, о чем Иисус говорил о земных вещах, 영생과 같은 영적인 이야기들은 전혀 이해할 수 없도록 돼 있는 거예요. тогда абсолютно он не поверит в то или не поймет, о чем говорит Иисус 사도 касаемо 바울은 небесном, 말합니다. духовных вещах. 사도 Апостол 바울은 말합니다. Павел говорил, 우리의 돌아보는 것은 보이는 것이 아니요 보이지 않는 것이다 그랬어요. что мы смотрим не на видимое, а на невидимое. 우리가 교회 가운데 모여서 성경을 살펴보는 것은 보이지 않는 것들을 연구하기 위해서요. Вот для 알기 чего мы 위해서요. собираемся в церкви, да, исследуем Писание, чтобы узнать больше о невидимом. 근데 우리 수준이 낮기 Но 때문에 поскольку человеческий уровень все же не достигает, 보이는 세상에 사는 우리에게 보이는 것들을 통해서 말씀을 해주시는 거예요. для должного понимания, поэтому Бог через видимое объясняет нам невидимое. 보이지 않는 영적 사실을 알려주시기 위해서 그렇게 하는 И все 겁니다. это направлено для того, чтобы мы все же поняли, в чем суть невидимых духовных вещей. 보이는 것은 잠깐이요, 보이지 않는 것은 영원함이라. Видимое временно, невидимое вечно. 영원한 것들을 우리에게 말씀하시길 원하시는 То 겁니다. есть Бог желает нам все же сказать нам о невидимом. 성경을 제가 간단하게 요약을 했는데 Вот я кратко резюмировал Библию, 자, да? 이제 우리가 해야 될 건 뭐예요? А теперь что с нашей стороны мы должны сделать? 과연 그러한가 А вот действительно так. 확인해 봐야죠. Нужно проверить. 성경이 창조적인 사실이 기록이 돼 있다고 했으니까 Вот я утверждал, что Библия говорит о фактах сотворения этого мира Богом. 정말로 그러한가 찾아봐야죠. И нам нужно найти, да, а что действительно так было. 여러분 성경 첫 번째 성경 창세기 아시죠? Вы же знаете, да, Бытие, первую книгу, 자, 1장 1절 아시죠? и особенно первую главу, первый стих 같이 한번 Бытия. 해볼까요? Давайте вместе произнесем. Вначале сотворил Бог небо и землю. 이것이 사람이 알아야 되는 첫 번째 지식이에요. Вот первое знание, о котором человек должен знать. 어떤 지식입니까? Что это за знание? 하나님이 계신다. Что значит есть Бог? 태초에 하나님이 천지를 창조하셨다 그랬는데 Если сказано, что вначале Бог сотворил это небо и землю, 여러분 판단하거나 오해하지 마세요. то есть давайте здесь не будем рассуждать, неправильно понимать, 하나님이 여러분에게 потому что Ты согласен 하고 묻는 거 아니에요. Бог тут не спрашивает нашего согласия, да? Ты согласен с этим утверждением? 아니요, 동의를 구하지 Нет, 않습니다. Он не ищет нашего согласия. 하나님이 천지를 창조하셨다고 선포를 То есть мы 해버려요. видим, что Бог просто провозглашает со своей стороны, что Он сотворил небо и землю. 창세기 1장 1절을 못 И 믿으면 когда человек не поверит в то, что написано в 1 главе, 1 стихе, 나머지 성경 하나도 못 все, 믿게 돼 있어요. остальную Библию ничего не поймет там. 의외로 많은 사람들이 И вопреки ожиданиям, многие 하나님이 люди 계신다는 사실을 믿지 못해서 구원을 못 받아요. Вот 영생을 почему 얻지를 не 못해요. получают спасения, то есть не могут иметь жизнь вечную, потому что они могут поверить в этот факт, что Бог сотворил небо. 성경 여기저기 여러 지식들은 알고 있는데 Они обладают большими знаниями библейскими, да? 하나님이 있다는 것을 못 믿으면 무슨 소용이 Но когда 있습니까? человек не верит, что все же, что есть Бог, какой толк от всего этого? 히브리서 11장 6절에 보면은 Помните, Евреям 11:6.
하나님께 나아가는 자는 что всякий, приходящий к Богу, 반드시 그가 계신 것을 믿어야 할지니라. непременно должен веровать в то, что Он есть. 이 사실을 받아들이지 못하면 나머지는 소용없는 Ну какой 거예요. толк, если человек не может принять этот факт? 그래서 Поэтому- 하나님이 천지를 창조했다고 했으니까 Поскольку сказано, что Бог сотворил небо и землю, 제가 무슨 거창한 얘기를 하려고 하는 게 아니에요. то есть я здесь не хочу какие-то слова там говорить высокопарные. 우리가 읽고 생각하면 금방 확인할 수 있는 것들을 찾아보려고 해요. То есть я целенаправленно то, чтобы то, что мы прочитали, да, мы могли тоже подтвердить Писанием, то есть услышали подтвердить 자, Писанием. 지금부터는 Поэтому сейчас 정말로 하나님이 창조하셨을까에 대한 답을 얻어봅시다. давайте найдем ответы, да, действительно ли Бог все это сотворил? 여기 놀라운 이야기가 Ведь 있어요. удивительно же мы находим 저는 Писание. 볼 때마다 놀랍니다. Вот я, например, удивляюсь каждый раз, 히브리서 читая 11장, Евреям 11 главу. 히브리서 11장 3절입니다. Евреям 11 глава и стих 3. Страница 271. 같이 읽어보죠. Давайте вместе. Верою познаем, что веки устроены Словом Божьим, так что из невидимого произошло видимое. 자, 여러분 어떻게 이해하십니까? Вот вы как понимаете этот стих? 그냥 어렵지 않지요. Несложно понять, да? 우리 눈에 보이는 물질은 Вот все материальное, что видимо нашим глазам, 무엇으로 만들었다고요? из чего оно создано? 보이지 않는 것으로 만들었답니다. Из невидимого произошло, сказано. 그런 얘기예요. Вот об этом идет речь. 이해되셨죠? Понятно, да? 자, 그런데 Но 이 히브리서를 기록한 사람은 여러분 성경에 사도 바울이라고 돼 있어요. вот написано, что автор, кто написал вот это к евреям, это апостол Павел у нас написан. 사도 바울은 지금부터 2000년 전의 사람이에요. Апостол Павел где-то 2000 лет назад жил. 자, 우리는 잘 알아요. И мы хорошо знаем, 물질의 최소 단위가 원자다, 분자다 이런 거 잘 알죠. что мельчайшие единицы любой материи это всякие молекулы, атомы, 다 элементы. 알잖아요. Все знают об этом. 근데 원자 볼 수 있어요? А вот атом, он видим нашим глазам. 분자 볼 수 있어요? Или можем молекулу видеть. 안 보이는 것들로 보이는 이런 것들을 다 만든 거예요. То есть Бог же получается, что из невидимого создал все видимое. 과학은 이 사실을 언제 알았을까요? А наука, когда узнала об этом факте, 19세기에 이런 생각을 처음 вот 했고 впервые стали задумываться об этом в 19 веке. 20세기에 이것이 증명이 И в 됐어요. 20 веке уже пошли подтверждения и доказательства. 불과 100년 Но 전에 получается где-то 100 лет назад. 물질은 원자와 분자로 이루어져 있다라는 것을 알게 된 거예요. То есть человек стал узнавать, что материя она состоит из атомов, молекул. 사도 바울은 이것을 2000년 전에 어떻게 알게 А как же вот 됐을까요? апостол Павел, живя 2000 лет назад, мог дойти до этого, додуматься? 모든 성경은 하나님의 감동으로 되었다 그랬죠? Опять мы говорим, вспоминаем, что все Писание Бога вдохновенно. 하나님께 받아서 말했다고 То 했잖아요. есть, получается, он принял от Бога и записал. 자, 여기 강대상이 있는데 Вот мы видим здесь кафедру. 못이 몇 개나 들어갔겠어요? Как вы думаете, сколько гвоздей ушло на это? Ну, чтобы... 우린 잘 몰라요. Мы не знаем точно. Да? 짐작으로 얘기해보지만 Мы примерно можем догадаться. 변론만 생겨요. Ну, тогда диспуты, только споры пойдут. 이 문제를 해결하는 최고의 방법은 И лучший способ решить эту проблему — 이 강대상을 설계하고 만든 사람을 데려오면 돼요. нужно найти человека, который проектировал вот эту кафедру и сделал. 자, 몇 개죠? 하고 물으면 Спросите у него, а сколько гвоздей ушло на это? 그 사람이 뭐 20개 그러면 그게 답인 거예요. Если он скажет 20, все, ответ получен. 맞죠? Так ведь? 자, 우주, 자연 만물이 눈에 보이는 것 수많은 것들이 만들어져 있는데 И вот когда мы смотрим на Вселенную, на все, что окружает, много что сотворено. 이거 뭘로 만들었어요? А вот из чего это все создано? 하나님 뭐라고 하셔요? И что Бог на это скажет 2000년 전에 2000 лет назад? 안 보이는 것들로 보이는 걸 만들었지. Что из невидимого произошло видимое. 어때요? 이거 사실이에요, И 아니에요? поэтому правда это или нет? 이건 놀라운 얘기예요. Это просто удивительно. 여러분 생각해 보세요. Сами подумаем. 물, Вот вода. 물은요 H2O예요. Формула воды H2O. 수소 2개, Вот два водорода атома. 산소 하나가 모여가지고 Да, и H2O. Да, два атома водорода и один атом кислорода. Вот они 물이 собрались 되는 거, 물이 되는 и 거예요. составляют формулу воды. 그런데 Но, 자, 이거 물은 눈에 보여요. то есть вода-то видима нашим глазам. 그런데 수소 보이세요? А вот видите 산소 водород? 보이세요? Видите ли кислород там?
아주 단순하게 생각해야 Поэтому 돼요. очень просто давайте размышлять. 뭐 무슨 복잡한 과학 필요 없어요. Тут не требуется сложной 그냥 науки прибегать. 성경에 기록된 창조에 관한 이야기들을 살펴보면 Когда мы находим местописания, да, которые говорят о сотворении этого мира, 수많은 증거가 да, 발견이 되는 столько 거예요. доказательств мы можем найти. 하나님이 이 세상을 만들었는데 Если Бог сотворил этот мир, 목적이 없이 만들었을까요? как вы думаете, Он все это бесцельно сотворил? 여러분, 이 세상에 목적이 없이 만들어진 것은 존재하지가 않아요. Я думаю, не существует того в этом мире, чтобы было создано бесцельно. 저절로 만들어지지 То 않습니다. само собой автоматически не создается. 모든 물건은 목적이 있는 То есть 거고 любая материя, она имеет цель в своем 사람이 существовании. 만드는 것도 다 목적이 Да. 있는 И 거예요. когда человек что-то создает, у него есть цель. 여러분, 의자 보세요. Вот посмотрите на эти стулья. 편안히 앉을 수 있는 곳이 있고 Во-первых, оно комфортно очень для 등을 сидения. 기댈 수가 있고 Спинка есть, удобно сидеть. 튼튼히 견딜 수 있는 네 Да. 다리가 있고 4 ножки, которые твердо стоят. 분명한 목적이 Да. 있잖아요. Значит, цель четко была, почему именно вот такой стул создать. 우연히 만들어진 게 아니에요. Не случайно ведь вот так. 거기에는 지혜가 들어있는 То 거예요. есть мы 지혜. видим там мудрость 여러분, человеческую. 창조했다 그 말은요. И когда мы говорим создал, сотворил, 다른 말로 하면 другими словами, 질서가 있다. что там есть 그리고 порядок, 지혜가 들어있다 да, 그 и там 말이에요. есть мудрость также. 그러니까 질서가 있고 지혜가 담겨져 있으면 그것은 창조된 거예요. И если есть там порядок, есть мудрость, значит это сотворено. 하나님이 해양을 만드셨어요. Вот Бог сотворил солнце. 아침에 태양이 떠요. Когда утром встает 지금 солнце, 지고 있습니다. сейчас на закат идет, 날마다 이거를 일정하게 질서를 Да. 가지고 반복을 и 하죠. у него Божий порядок, да, ежедневно вот этот порядок повторяется. 거기 하나님 지혜가 Да. 담겨 Значит, мы должны 있어요. увидеть там мудрость Божью, так? 아침이 되고 저녁이 되는 Да. 거예요. И то, что наступает вечер, утро. 그건 창조된 거지 저절로 존재하는 게 아니다 그 Это 말입니다. было сотворено Богом, да, оно само собой не существует. 그래서 Поэтому 보이지 않는 것들로 보이는 것을 만들었다는 것은 매우 놀랍습니다. и просто удивительно вот это утверждение, что из невидимого произошло видимое. 근데 보이지 않는 것들은 어떻게 А 만들어졌을까요? вот невидимое как было сотворено. 아무도 어떤 과학자도 답변을 내놓지 То есть ни 못해요. один ученый не может дать ответ на это. 성경은 분명하게 А 답합니다. Библия дает четкий ответ, 말씀으로 창조했다는 что 거예요. 말씀으로. Словом сотворил Божьим. 그래서 하나님이 성경에서 제일 먼저 하신 말씀이 빛이 있으라라고 말씀을 И 하셨어요. поэтому первые слова, которые Бог говорит в Писании, да будет свет. 그래서 Да? 빛과 어둠이 나뉘었다고 이렇게 돼 И вот 있는 겁니다. разделил свет и тьму. 그리고 무에서 유를 만들어 То 버린 есть из 거예요. ничего сделал что-то материальное. 그래서 무에서 유를 만들었을 때 이걸 창조라고 해요. И когда из ничего сотворено что-то материальное, мы говорим о сотворении. 근데 있는 것을 가지고 새로운 것을 만들면 만들었다고 이렇게 성경이 А если, да, 표현합니다. в Библии говорит, что также, если из что-то существовавшего, да, сотворено что-то, мы здесь говорим, что сделал. 하나님이 создал, 하늘도 создал. 만드셨는데 Если Бог даже небеса создал, 하늘의 сотворил. 색깔은 Вот 하늘의 цвет 색깔은 неба, 아시죠? какой цвет неба? 근데 대기권을 벗어난 하늘의 Ну, 색깔은요? как бы синий-голубой, да, когда вот выходишь за атмосферу неба, что там какой цвет, за атмосферу уже, 무슨 색깔일까요? там какой будет цвет? 검은색이에요. Черный, 검은색. да, обычно говорят. 근데요. Но 3,500년 전에 기록된 성경 속에 в Библии написано 3500 лет назад, 하늘이 검다고 돼 있어요. написано, что небо темное. 2,500년 전 느헤미야는요. О Неемии 2500 лет назад, 하나님의 창조를 얘기하면서 говоря о творении Божьем, 하늘과 하늘들의 하늘이 있다고 이렇게 얘기를 он 했어요. говорит, что говорит не только о небе, о небесах небес. 자, 이해가 안 되는 말이잖아요. Вообще непонятно, да, было вначале. 달도 하늘이 있고 자기 하늘이 있고 Что у неба, у Луны есть небо, у Солнца. 그리고 지구도 자기의 하늘이 있어요. То есть у Земли тоже есть свое небо. 그런데 대기권 벗어나면 또 하늘이 있어요. А когда выходишь еще за атмосферу, там тоже есть, оказывается, небо. 하늘과 하늘들의 하늘이라는 말은 굉장히 놀라운 Вообще 말이에요. удивительно выражение, если задуматься, небо и небеса небес. 확인해 봅시다. Давайте проверим. 느헤미야 성경 9장 Книга 6절. Неемии, 9 глава. Неемия, глава 9. Страница пока 521. 구장 6절 찾아보겠습니다. 6 стих. 9 глава, 6 стих Неемии. 페이지를 이용해 주셔야
521 страница. Читаем. Ты, Господи, един, Ты создал небо, небеса небес, и все воинства их, землю и все, что на ней, моря и все, что в них, и Ты живишь все сие, и небесные воинства Тебе поклоняются. 바벨론 포로 생활에서 돌아와 올 때인데 Вот это было время возвращения из Вавилонского плена. 하늘은 이해가 돼요. Ну, небо понятно, создал 하늘들의 небо. 하늘. А вот небеса небес. 느헤미야가 어떻게 알았을까요? Как мог в то время Неемия знать об этом? 하나님께 받아서 말했다니까요. Опять же, он принял от Господа и записал. 그리고 여기 더 놀라운 것이 있어요. И еще 사실은 более удивительно на самом деле тут 하나님이 есть, 만물을 다 지으셨다, 창조했다죠. что Бог сотворил все, да, создал, 그 다음에 다 보존했다고 돼 и 있잖아요. написано, что все это сохранил. 여러분 과학 시간에 질량 보존의 법칙이라는 И 거 ты 아시죠? живишь все сие, да, вы знаете, помните физику, да, закон сохранения массы. 이 세상에 있는 물 한 방울도요 Вот даже вот капля воды в этом мире, 헛된 대로 돌아가지 она не 않았어요. уходит никуда. 창조했을 때 уходит. 그 물의 질량 그대로 지금도 다 То 존재합니다. есть вот эта 똑같이. масса, да, самосотворения, да, она до сих пор, она также в таком же количестве сохраняется. 지었을 뿐만 아니라 보존도 То 하시는 есть 거예요. получается, что Бог не только сотворил, но и живит все, то есть 그냥 сохраняет. 단순하게 보존한다는 말 속에 과학의 법칙들이 담겨 있는 Поэтому, видите, 거예요. в этой фразе простой «живишь все сие», там есть как раз научный принцип. 욥기 38장 Книга Иова, 38 глава. 38 глава Иова, 욥기 38장 8절 9절입니다. страница 564, 8-9 стихи. 38 глава, 8-9 стихи. «Кто затворил море воротами, когда оно исторглось, вышло как бы из чрева, когда и облака сделал одежду его, и мглу пеленами его». 자, 욥기는 시편이거든요. 시로 기록한 글이에요. То есть это поэтическая книга, да, в виде 그래서 поэтической книги написана книга Иова. 하나님의 창조를 시적으로 표현을 하고 Его 있어요. сотворение мира написано поэтическим образом. 구름을 의복처럼 옷처럼 만들었다. Я 구절에. облака, 9 стихе, я облака сделал одежду его, 그 다음에 흑암으로 그 강보를 и 만들었다. мглу пеленами его сделал. 구름의 배경이 되는 게 뭐라고요? 캄캄한 어둠이라는 거예요. Вот мглу, да, мгла, она на каком фоне образуется, когда есть тьма полная? 즉 하늘의 색깔이 검다고 То есть 얘기합니다. здесь говорится о том, получается, что цвет небес там темный, черный. 현대 그 과학자들이 한 가지 의문이 있어요. Вот до сих пор остался вопрос у современных ученых, 우주에 암흑 물질이 있다는 거예요. что есть такая вот такой материально темная материя в 근데 космосе. 이것이 어디서 왔는지를 모르는 거예요. Но они не могут знать происхождение его. 근데 Это. 성경은요. А Библия 검은 하늘이라고 분명하게 이렇게 밝히고 있는 четко 거예요. показывает, да, что есть темное небо, черное. 그래서 대기권 안의 하늘과 대기권 밖의 하늘은 색깔이 다릅니다. Поэтому цвета отличаются, да, вот, 검은색입니다. от цвет неба до атмосферы и вне атмосферы то же самое, там небо другое, там уже темное. 하늘뿐만 아니에요. Но это касается не только неба. 욥기 성경에 이렇게 돼 있어요. В книге Иова так написано. 이제는 모든 짐승에게 물어보라. Спросите теперь у всех животных, 그것들이 네게 가르치리라. и они вас научат. 공중의 새에게 물어보라. Спросите у птиц небесных, 그것들도 너한테 구할 и 것이다. они вам ответят. 땅에게 말하라. Земле 바다의 скажите, 고기도 너한테 설명할 것이다. и рыбы морские вам объяснят. 무슨 얘기예요? Что здесь имеется в виду? 하나님이 만드신 모든 것들이 하나님이 계신다는 것을 아는데 То есть все знают, да, что все сотворил Бог на этой 사람만 земле. 모른다 그 말이에요. То есть, 지금. то есть все творения Божьи знают, да, а только человек не знает. 사람들은 거부한다, 반역한다, 대적한다 그 То 말이에요. есть имеется в виду, что люди отвергают, противятся, 인정하지 않으려고 не 해요. хотят признавать 여러분 творение Божие. 옛날에 Вот раньше, 전쟁을 할 때에 когда были войны, 어떤 짐승을 데리고 каких 짐승하죠? обычно 전쟁하죠? использовали животных, да, на войну брали. 세계 Каких? 어디에 가봐도요. Вот в любой точке мира 전쟁할 때는 말을 타고 на 가요. войну брали обычно коней, да, на конях и шли на сражение. 이상하잖아요. А странно. 이왕이면 Раз уж на войну идти, 사자를 타고 могли 가거나 бы там 호랑이를 타고 가면 львов, там 더 тигров 무서워하지 взять, да, 않겠어요? тогда враги бы еще больше бы устрашились. 근데요. Но 사자, 호랑이 데리고 가면 전쟁 못 합니다. невозможно воевать с этими львами либо тиграми.
칼이나 창 소리를 듣고 앞으로 나아가는 짐승은 말밖에 없어요. И только конь, да, или лошади, они спокойно реагируют на вот этот лязг вот этих мечей, 그래서 ножей, на звуки 전쟁을 оружия. 무서워하지 않는 유일한 짐승이 말이거든요. Идут вперед, да. И вот единственное животное это кони, они не боятся 말은, сражения. 말은 왜 전쟁을 두려워하지 А вот 않을까요? почему вот кони не боятся вот этих войн? 하나님이 Это Бог так сделал. Да? 그런 성품을 말에게 주신 То есть вот дал 거예요. вот эти такие качества коню. 여러분 독수리 욥기 39장에 나와 있습니다. 그게 Вот в 39 главе книги Иова 여러분, написано. 독수리 아시죠? Вы 독수리. помните, орел есть? 독수리 시력이요. То есть зрение у орла 굉장히 좋아요. просто супер у него зрение хорошее. 사람의 평균 시력이 1.0이에요. Если у нас зрение, да, нормальное зрение 0 и 1, 근데 а 독수리는요. вот у орлов, если взять, 4.0에서 5.0쯤 돼요. от 4 до там еще 5 и дальше. 근데 독수리 눈이 멀리 본다고 성경에 돼 있어요. В Библии написано, что они дальнозоркие, эти 한번 орлы. 찾아볼까요? 욥기 39장. Вот рядом 39 глава Иова найдем. 욥기 39장 29절입니다. 29 стих. Оттуда высматривает себе пищу, и глаза его смотрят далеко. 자, 여기 그 앞쪽에는요. До этого 낭떠러지, 산 낭떠러지에 집을 짓는다 그랬거든요. бывает. 독수리가. И вот орлы, они ставят, то есть они гнезда себе вьют на скале, 그러니까 높은 산 봉우리에서 на зубце утесов. 혹은 하늘에서 날면서 То есть они летают высоко-высоко в небе, 거기서 высматривают 땅에 있는 оттуда 짐승을 볼 수 있다. себе пищу, может усмотреть на земле. 이건 단순하게 시력이 좋아서만 되는 게 아니에요. Это не просто от того, что у него хорошее зрение. 독수리 눈의 구조를 해부해 보니까 И когда вот рассмотрели анатомию, вот это исследование анатомии или вот этого глаза орла, 놀라운 사실이 발견이 там обнаружили 되는데 удивительный факт. 여러분 스마트폰에 Вот в ваших смартфонах вы можете забить 줌이죠. 줌 되죠. 줌. зум, допустим, зум у 뭐 вас есть, да, 가까이도 하고 멀리도 하고. который расширяет или приближает, 이미 или 그런 기술이 удаляет. 적용돼 있잖아요. Ну, у нас есть такая функция в телефоне, да? 그거 적용된 게 И вот это 우리 시대예요. 우리 시대. в наше время стали 과거에는 그거 못했어요. 스마트폰으로. применять такую функцию. Раньше не было такой функции, что можно было приближать или сужать 근데요. обзор. 독수리는요. Но вот у орла 눈 자체가 줌 렌즈예요. сами глаза представляют зум. 놀랍지 않습니까? Разве не удивительно? 하나님은 독수리를 만들 때부터 То есть 줌 렌즈를 장착해서 с 만들었다고 самого начала 말이에요. до сотворения орлов Бог дал эту функцию зума. 그래서 멀리 보는 И 거예요. поэтому они смотрят далеко. 그리고 여기 놀라운 표현이 하나가 Есть 있는데 еще одно удивительное выражение 26절에 в 보면은 26 стихе. 매가 떠올라서 날개를 펼치고 남방으로 향한 것이 어찌 네 지혜로 말미암은 거냐? Твоей ли мудростью летает ястреб и направляет крылья свои на полдень? 자, 여러분 새가 Вот возьмем птицу. 어떻게 날아요? Как она вообще-то летает? Если взять 새 такие. 나는 거 보셨어요? Видели, как они взлетают? 보통 이렇게 하잖아, 이렇게. Обычно крыльями машут. 그죠? Так ведь? 근데 여기는 지금 А 그렇게 вот 말 здесь 안 하고 있어요. Вот не написано, что просто он там машет крыльями. 매가 떠올라서 То есть она как бы направляет крылья свои. 날개를 딱 펴고 난다는 То 거예요. есть она использует вот это вот подъем ветра, да, и распространяет свои крылья и просто летит. 가능해요? Это возможно вообще? 참새한테 한번 해보라 Вот 그랬어요. если вот воробья попробовать, 참새가 이렇게 가다가 딱 펴면 떨어져요. если он так будет просто вот так летать крыльями, он упадет на землю, этот воробей. 근데 매는 왜 펴고 А 가요? вот ястребы, вот, 더 무거운데, 더 да, 큰데. он же намного тяжелее птица, да, спокойно, значит, вот так вот крылья расправляет и летит. 매나 독수리는요. Если взять ястреба или орла, 바람을 읽을 줄 알아요. они умеют вот это пользоваться направлением ветра, 그래서 подъемом. 아무렇게나 떠오르지 И 않습니다. они так просто не летают. 상승기류 위로 올라가는 바람이 불 Они 때에 пользуются вот этой силой подъема, когда 거기다가 ветер 몸을 맡기는 дует. 거예요. И они все поручают свое тело 그러니까 этому 그대로 떠올라요. подъему. И вот само собой 날개 딱 펴도 взлетает. 그대로 가는 거예요. Ему только нужно расправить крылья и лететь. 놀라운 얘기예요. Это просто удивительно. 처음부터 이렇게 С самого 만들었어요. начала Бог сотворил так. 타조하고 닭하고는 달라요. А вот если взять курицу или страуса, они отличаются. 예수님이 이스라엘 백성에게 암탉이 새끼를 날개 아래 모음같이 내가 너희를 모으려고 한 일이 몇 번이냐 그랬죠. Помните, как Иисус, обращаясь к Израилю, говорит, сколько раз я собирал вас, как птица собирает своих птенцов под крылья свои.
암탉에게는요 모성애를 듬뿍 부어준 То есть 거예요. он дал такие удивительные материнские качества, вот эта курица, да? 그러니까 새끼를 끝까지 И 보호합니다. как она до конца защищает своих птенцов. 보통의 짐승들이 다 그래요. Обычно все животные так. 근데 무정한 짐승이 하나가 А 있어요. вот есть такое бесчувственное животное одно, 알을 то 낳아놓고 есть откладывает яйца, 따뜻한 모래에다가 놔놓고 돌보질 않는 то есть на теплом песке 짐승이 откладывает, но абсолютно не следит за ними. Есть 타조입니다, такое 타조. животное, то есть это птица страус. 하나님이 타조에게 그런 성품을 처음부터 만들어 주신 То есть 거예요. Бог с самого начала придал качества такие 이건 страусу. 단순한 창조만을 얘기하는 건 아니에요. Поэтому здесь говорится не только просто о факте сотворения. 사람의 영혼을 귀하게 생각할 줄 아는 사람도 있고 그렇지 않은 사람도 있다는 Там, 걸 얘기하는 здесь говорится о 거예요. том, что есть люди, которые очень ценят, да, свой дух или душу, а есть люди, которые абсолютно равнодушны к этому. 우리 공중의 학은 성경에 정한 시기를 안다. 그 제비 두루미는 자기가 올 때를 지킨다 그랬어요. Вот написано, что если взять журавля или ласточка, они знают свое время, свою пору. 따뜻한 곳을 찾아서 Да. 이동하는 새들이 있잖아요. Есть перелетные птицы, которые используют, летят в теплые страны. 누가 시계 보고 Да. 하는 것도 아니에요. Они же не смотрят на часы, там, на 정확한 시기가 расписание. 되면 그렇게 하는 거예요. Наступает время, они сами летят. 하나님이 그렇게 만드신 Опять 거죠. Бог так сотворил 그래서 их. 자기가 어디로 가야 된다는 걸 알고 살아요. То есть они все знают, да, куда они должны направляться и живут. 가장 멀리 나는 새가요. 그 Птица, которая дольше всех летит, далеко. 북극 갈매기예요. 북극에서 사는 Это как 갈매기. раз чайки, которые живут на Северном полюсе. 북극에서 알을 낳아요. То есть они там откладывают яйца на 그리고 Северном, 남극으로 날아가 가지고 겨울을 낳아요. а потом они летят в Антарктику и Южный полюс, и 그리고 там 다시 또 они, 돌아와요. а потом они опять возвращаются. 지구를 한 바퀴 도는 거예요. Получается, они весь земной шар облетают. 대략 3만 5천에서 4만 킬로예요. То есть получается от 3만 5천에서 4만. это получается от 35 до 40 тысяч километров. 해마다 이 일을 반복을 해요. Это получается, и ежегодно это повторяют они. 근데 왜 남극에서 북극까지 거리가 2만 킬로거든요. А вот расстояние всего уже 20 тысяч километров, да, если взять от северного полушария до южного. 근데 왜 그렇게 멀리 А чего 날아요? же ему удается так далеко, так вот 바람의 летать? 방향을 та고 날기 때문에 3만 4만을 나는 То есть они 거예요. опять используют вот этот подъем, вот это, то есть направление ветра, да, пользуются этими, поэтому расстояние преодолевается 30-40 тысяч 우리 километров. 주변의 짐승들을 살펴보면은 То есть если посмотреть на животных, которые окружают нас, 하나님이 계신다고 믿을 수밖에 없어요. ничего не остается, как верить, что есть Бог. 근데 사람들이 참 이상해요. Но люди почему-то странные. 강아지 로봇을 보고 되게 좋아해요. Вот им очень нравится смотреть на щенков, на котят, там, радуются. 근데요, Но, 진짜 강아지를 보면은요, а вот когда... Даже я помню. 강아지 로봇을 보면 Когда 막 смотрят на 좋아하는데 игрушек, да, вот этих в виде роботов, на щенков, там, котят, им очень нравится. А когда 근데 видят настоящих щенков, 진짜 강아지는 훨씬 Да. 더 부드럽고 신비하게 움직이거든요. настоящие, они не очень-то радуются. А ведь на самом деле, очень удивительным образом они могут двигаться, выполнять свои функции настоящие, намного больше, чем роботы. 창조가 놀랍습니다. Вообще удивительное творение 그러니까 Божие. 우리가 방금 말한 몇 가지만 가지고 법원에 재판을 하러 가봐요. Вот если взять только несколько фактов, которые мы рассмотрели, и пойти в суд и 그러면 судиться, 증거가 풍성하기 때문에 у вас столько будет 창조가 맞다는 доказательств. 재판을 100% 받아요. Вы 100% вы победите вот это вот суд, да, потому что там придут к выводу, что да, творение Божие 욥기 верное. 38장 5절. 38 глава, 5 стих Иова. Глава 38, 5 стих. Кто положил меру ей, если знаешь, или кто протягивал по ней верви? 이거는 이제 Здесь, 그 부피와 거리를 누가 정했느냐 그 말이에요. здесь имеется в виду, кто же положил основание земли, расстояние там. 태양과 지구의 거리는요. Вот расстояние взять от земли до солнца, 1억 5천만 킬로미터예요. да, 150 миллионов километров. 그런데 Но 공전을 하잖아요, 지구가. и когда идет оборот Земли 1년에 한 바퀴씩 돌아요. вокруг Солнца раз в году,
근데 어떤 속도 10만 8천 То есть 킬로미터. орбитальная скорость 108 тысяч километров. 그리고 또 스스로 돌잖아요. И сам еще 자전하잖아요. вокруг своей оси он движется. 자전해서 Земля. 낮과 밤이 생기고 공전해서 계절이 От 생기는 того, что 건데 вертится вокруг своей оси, это есть у нас времена года, есть ночь и утро, то есть и день. 보세요. 1660km로 자전을 해요. Вот 시속. смотрите, со скоростью 108 тысяч километров. 그리고 공전을 하는데 10만 8천이에요. То есть вокруг своей оси это 108 тысяч 자, километров. 어때요? 여러분 그거 느끼세요? Вот вы чувствуете это, что с такой скоростью 지금 Земля 우리가 движется. 어떤 차에 올라타 있냐면 Вот сейчас мы как бы на какой машине сейчас сидим? 시속 10만 8천 킬로미터로 가는 차에 올라타고 Мы сейчас 있다고요. сидим на машине, которая со скоростью движется сколько километров? 10만 8천. 10 10만 8천이니까 Это 108 тысяч Да, километров, да. 속도가 этой 느껴지세요? скоростью. 속도가 А ведь 느껴지세요? на самом деле мы не чувствуем этой скорости. Так? 근데 여러분 자동차 타고 갈 때 А когда вы на машине уже едете, 150만 가보세요. представляете, да, 100, это 150 킬로미터. 150 километров. 그 다음에 200km 가보세요. Или бы 200 километров в час вы движетесь. Так. 차가 이미 떨어요. И машина уже будет дрожать там вообще. 제가 젊었을 때 Я когда был молодым, 차가 얼마나 빨리 가는지 보고 싶었어요. мне хотелось посмотреть, с какой большой скоростью машина может двигаться. 좋은 차가 하나 있었거든요. Была хорошая машина довольно 그래가지고 тогда. 차들이 없는 도로에 И 나가가지고요. я вышел на дорогу, где не было 얼마나 машин. 잘 가는가 보자고 Я думаю, 밟았죠. сильно нажал на акселератор, да, чтобы посмотреть, насколько машина сейчас... 200까지는 가르치는데 그 이상은 이제 안 나왔어요. Ну, скорость на спидометр показывает только 200, больше не показывала. 그러니까 200으로 달려간 거예요. поэтому 200 이상으로. 200 километров выжимала машина скорость. 자, 어떤 일이 벌어졌을까요? И что могло тогда произошло? 200km를 밟고 한 5분쯤 가니까요. Где-то 5 минут я ехал со скоростью 200 километров в час. 앞에서 연기가 올라오기 Смотрю, уже 시작해요. дым идет из капота, из-под капота. 차 서버려요. И машина остановилась, естественно. 근데 지구는요. А вот насчет земли. 속도감이 이미 Если со 달라요. скоростью, да, там огромнейшая скорость. Ничего не 인간의 происходит. 과학은 이런 창조를 하지 못합니다. С помощью человеческой науки невозможно 그리고 сотворить такое. 정확하게 그 거리를 지켜서 움직여요. И тем более, насколько соблюдается эта скорость четко, да, ни на метра, ни на километр. 저는 성경 보면서 또 놀랬던 게요. И что меня удивило при чтении Библии, 성경에 지구가 둥글다고 돼 있어요. что Земля круглая. Библия, 단순한 оказывается. 사실이잖아요. Ну, вроде бы все знают 우리 об 다 этой 아는 истине, 거잖아요. да? То есть спорить не надо. 근데 2700년 전에 이사야라는 사람은 어떻게 알았을까? Ну вот Исаия, который жил 2700 лет назад, как 여러분, он мог 러시아 узнать? 성경은 매우 또렷하게 적어져 Вот у вас 있어요. на русском там четко написано. 이사야 성경 40장 22절 한번 찾아보세요. Значит, откроем Исаия, 40 глава, 22절입니다. 22 стих. Исаия, 40 глава, 22 стих. Страница 712. Он есть тот, который восседает над кругом земли, и живущие на ней, и 나왔죠? так далее. Вот. 나크루굴럼지물이라고 Над 그랬죠? кругом земли тут написано, да? 둥근 지구잖아요. То есть 둥근 земля 지구. круглая. 2700년 전에 2700 лет назад. 자, 갈릴레이가 Вот Галилей, 지구가 что земля, 태양 주위를 돈다고 하고 вертится 지구가 вокруг. 동그랗다고 얘기한 게 한 500년쯤 Солнце и 전이에요. земля круглая, где-то 500 лет да, свою гипотезу выдвинул. 근데 2700년 전에 지구는 둥글다. Но то, что 2700 лет назад, что земля круглая. 이사야는 어떻게 이런 말을 할 수 있어요? Интересно, Исаия как мог сказать такие слова? 모든 성경은 То есть все Писание опять, 하나님께 받아서 말한 мы 거예요. говорим опять Богодохновенное. 성경 사실이잖아요. Значит, Библия говорит правду. 오늘 제가 여러분에게 다른 얘기 안 할 거예요. Но сегодня я не буду говорить о других 여러분은 вещах вам. 생각하고 판단하면 Да. 돼요. Самое 듣고 главное вам послушать, потом самому рассуждать. 성경 사실이냐 아니냐, Вот правду говорит Библия или нет. 창조한 것들을 정확하게 기록하고 있느냐 그렇지 않느냐. То есть о сотворении мира четко написано или нет тут. 지금은 대륙이 세상에 대륙이 5개잖아요. Вот сейчас 5 континентов, да, на 5 материков на этой земле, 근데요, но 독일의 베게네라고 하는 вот был такой 학자가 ученый, немецкий ученый Вегенер, да, Альфред 대륙의 Вегенер. 해안선들을 쭉 조사를 하다가 보니까 И когда он стал исследовать береговые рельефы каждого материка, 아프리카하고 아메리카하고 대륙의 해안선이 딱 들어맞는 거예요, и 퍼즐처럼. вот так вот зрительно он представил, да, приложил, он понял, что американский континент и африканский, вот они четко могут
совпадают вот эти рельефы. 아, 원래 지구가 Да. 땅이 И он 하나였구나. пришел к выводу, что вначале, оказывается, Земля-то была одна, 그런데 대륙이 Да. 이동을 해서 지금은 5대륙으로 но 나뉘었구나. пошло какое-то движение, да, и теперь разделено на 5 этих континентов. 1912년에 그와 같은 얘기를 В 했습니다. 2012 году Вегенер говорил об этом, 근데 성경은요? а Библия говорит об этом. 모세가 기록을 해놨어요. Моисей написал 창세기 10장 한번 в 봐보세요. 10 главе Бытия, 창세기 10장 25절. 25 стих, 10 глава, 25 стих Бытия, 25절입니다. 25 стих 10 главы. Нашли, да? 9 страница. Читаем. У Евера родились 2 сына. Имя одному Фалек, потому что в одни его земля разделена. Имя брату его Иоктав. 아들을 낳고 이름을 벨렉이라고 했어. 벨렉. То есть сына родил, назвал его Фалеком. 근데 벨렉이라는 뜻이 одному. 땅이 나뉘었다는 А 뜻이거든요. Фалек означает земля разделена. 땅이 나뉘니까 놀라운 사건이잖아요. Это же удивительный факт, что земля разделилась. 그래서 Поэтому 땅이 나뉘었다는 뜻으로 벨렉이라고 이름 지어버린 거예요. и во знаменование этого факта дал ему имя Фалек. 과학은 하나님이 창조하신 것을 뒤따라가서 발견을 하는 거예요. То есть наука что она делает? Да? Вот то, что уже Бог открыл, она просто подтверждает. 제가 정말 적은 몇 가지를 생각을 해봤는데, То есть мы привели всего несколько фактов, да, чтобы подумать. 자, 여러분 판단 이제 생각을 해봅시다. Теперь давайте порассуждаем. 어때요? 성경 기록이 Ну как вы? То, что написано в Библии, 사실입니까? 아닙니까? это правда или нет? 이거 확인하고 넘어가요. То есть давайте удостоверимся в этом и пойдем дальше. 사실이에요? 아니에요? Правда, да? Истина, правда, факт. 모르겠는 사람 손 한 번. Поднимите руки, кто ничего не понял. 나 아무 생각도 안 납니다. То есть я вообще не могу даже, никакой мысли нет. 말씀을 들을 때에 То есть когда мы слушаем Слово, 이제 내일 모레까지 이야기한 내용이 너무 많아요. конечно, содержания будет очень много, да, будет сказано и завтра, еще 여러분에게 послезавтра. 그것을 다 기억하라는 말이 아닙니다. То есть от вас не требуется, чтобы вы все это запомнили. 기억 안 해도 돼요. Не обязательно все запомнить. 귀 기울여서 듣고 Главное, внимательно слушайте. 아, 이것이 과연 그런가 아닌가. И вам нужно просто удостовериться, а правда это или нет. 지금 우리가 뭐 한 거예요? Вот чем мы сейчас занимаемся? 태초에 하나님이 천지를 창조했다고 성경에 기록이 돼 있는데 Если в Библии написано, что вначале сотворил Бог небо и землю, 정말로 창조했을까? то есть действительно ли Бог сотворил? 성경의 기록들을 몇 군데를 찾아서 생각을 해본 То есть 거예요. находим несколько местописаний, да, и думаем. 어때요? Ну как? 이 정도 증거면 재판에서 이길 수 Как вы 있겠습니까? думаете, имеете вот столько свидетельств, вы можете победить в 하나님이 себе? 창조했다는 답을 Да. 얻을 수 있겠어요? Вы сможете доказать, что Бог сотворил? 이 정도 증거면은요, Если есть столько доказательств, 최소한이지만은 то есть вот минимум, 어떤 법관에게 가져다가 이 얘기를 해보세요. вот в любой суд пойдите, да, и представьте эти 법적으로는 доказательства. 창조한 게 맞다는 판단을 얻습니다. И там судья скажет, да, действительно Бог сотворил, 하나님이 실제로 창조하신 거예요. что действительно Бог сотворил. 그 밖에도 수많은 증거들이 있는데 Помимо этого, столько доказательств можно найти в Писании. 이제 창조한 것 조금 지나서 Итак, значит, дальше идем. После сотворения 사람도 하나님이 창조했다고 합니다. сказано, что и человека Бог сотворил. 창세기 1장 1 глава Бытия, 창세기 1장 27절입니다. 27 стих. «И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию сотворил его, мужчину и женщину сотворил». 하나님이 사람을 만들었다 То есть 그랬어요. Бог сотворил человека, 그래서 하나님의 형상대로 да 만들었다. еще по образу своему сотворил 남자와 подобие, 여자를 만들었다. мужчину и женщину 이거 сотворил. 간단하잖아요. Это просто, да? 자, 이 방에 Вот в этом помещении. 크게 두 종류의 사람만 있어요. Вот здесь, если взять, две большие категории людей. 남자와 여자죠. Мужчина и женщина, так ведь? 거리에 나가 보세요. Вот выйдите на улицу, 남자와 там 여자예요. тоже видите мужчин и женщин. 어디를 가나 남자와 То 여자예요. есть везде есть и мужчина, и женщина. 이건 굉장히 정확한 То 진술이잖아요. есть это очень такое простое изложение, 자, 그런데 но 하나님이 하나님의 형상대로 사람을 만들었다. 무슨 말이에요? но что же означает, что Бог по образу своему сотворил, Божию 이거 좀 сотворил? 생각해 봅시다. Давайте вот здесь порассуждаем. да? 하나님은 보이지 Вот 않아요. Бог, Он не видим.
요한복음 4장에 하나님은 영이시니 В 그랬어요. 4 главе Иоанна написано, что Бог есть Дух. 누가복음 24장에는 От Луки 24 영은 главе, 살과 뼈가 없다 что 그랬거든요. Дух не имеет ни плоти, ни 그래서 костей. 하나님은 То есть- 몸이 없어요. То есть у Бога нет плоти. 이게 맞아요. Это верно. 보이는 것은 무엇이든지 하나님이 될 수가 없어요. Потому что все видимое не может относиться к Богу. 자, 몸이 없다는 게 무슨 А 말일까요? что означает, что нет плоти у 자, Бога? 저는 몸이 있어요. Вот у меня есть плоть, 그러니까 죽을 수밖에 없어요. поэтому я обречен на смерть. 보이는 모든 것은 То есть все, что видимое, 늙거나 낡아지는 거예요. либо состарится, либо обветшает. 자, 내가 믿는 하나님이 어떤 하나님이길 원하십니까? Вот какого Бога я все же я хочу верить? Веровать. 나처럼 죽는 하나님을 원하십니까? Хочу ли я верить такого же смертного, как я? 죽는 사람, 죽는 하나님을 누가 믿을 수가 있겠어요? То есть, 어떻게 의지하냐 그 말이에요. ну как человек может доверять вот Богу смертному? 근데 하나님이 안 죽을 수 있는 조건은 딱 하나밖에 Но у 없어요. Бога есть одно условие – быть бессмертным, 몸이 없어야 돼요. чтобы не было 그래서 плоти. 하나님은 영이다 이렇게 얘기해요. Поэтому мы говорим, что Бог есть Дух. 그래서 영원히 존재해요. Поэтому Он вечно существует. 그런데 Но- 그 하나님의 형상대로 우리를 만들었어요. И вот по образу своему Он сотворил Бог нас. 사람에겐 영혼이 있어요. У человека ведь тоже есть Дух. 자, 하나님을 닮았으니까 И поскольку мы похожи на Бога, 영혼은 불별이다 그 и 말이에요. поэтому наша душа тоже 자, 또 бессмертна. 한 가지는 А еще одно, 자, 하나님의 형상대로 по 만들었으니까 образу Божьему сотворил, поэтому 사람은 하나님을 닮았어요. человек похож на Бога. 맞죠? Так ведь? 아, 자식이 부모를 닮은 것처럼 Вот так же, как дети походят на своих родителей, 하나님 형상으로 만들었으니까 우리도 하나님 닮았어요. и поскольку Бог сотворил человека по своему образу, и мы похожи на него. 여러분이 아는 하나님은 어떤 분이세요? Вот я хотел спросить, вот Бог, которого вы веруете, какой у вас Бог? 우리가 하나님 형상대로 만들어졌는지 간단하게 생각해 보자고요. Давайте просто кратко остановимся и подумаем, действительно ли мы созданы по образу Его 성경에 Божьего? 하나님은 사랑이시라. Если в Библии написано, что Бог есть любовь, 그럼 우리가 닮았으니까 а поскольку мы похожи на Бога, 사람은 어떤 존재예요? поэтому человек что из себя представляет? 무엇이든지 사랑하지 않고는 못 배기는 То 존재예요. есть человек такое существо, которое не может выжить без любви. 그죠? Так ведь? 무언가 좋아하는 것이 То 있어요. есть здесь все равно что-то нравится ему, что-то он любит. 여자를 좋아하는 사람도 있고 남자를 좋아하는 사람도 Есть 있고 люди, которые любят женщин, кто-то мужчин, 낚시를 좋아하는 사람도 있고 и кто-то любит рыбалку, 사냥을 좋아하는 사람도 охоту 있고 любит. 산을 좋아하는 사람도 있고 в лес ходить 하여튼 любит. 사람은 무언가를 오래. 사랑해야 되는 거예요. То есть в любом случае человек должен что-то любить. 왜 그러는 거예요 А 도대체? вот почему так? 하나님을 닮아서 그러는 Потому 거예요. что похож на Бога. 그 다음에 하나님은 빛이시라 И 그랬어요. затем сказано, что Бог есть свет. 하나님은 거룩하시다 그 말이거든요. Это означает, что Бог свят. 여러분 어떻게 살고 싶으세요? Вот вы как хотели бы жить? 도둑 아버지가 Вот если папа вор 아들을 가르칩니다. учит своего сына. 너 절대로 도둑질 하지 Смотри, 말아라. сыночек, никогда не кради. 이렇게 가르칠까요? Вот так же будет 아니면 учить. 너 절대로 들키지 말고 도둑질해야 된다 이렇게 Либо 가르칠까요? скажет, воруй, но главное, чтобы тебя не поймали. 어떻게 가르칠까요? Все же как будет учить своего 도둑질 сына? 하지 말라고 Конечно, скажет, 가르쳐요. никогда не воруй. 왜 사람은 죄를 짓지 않으려고 할까요? Вот почему человек старается не грешить, не хочет грешить. 죄를 всё? 지으면 왜 양심이 Да. 두근두근 할까요? Либо когда согрешит, почему совесть не дает покоя? 하나님 닮아서 그래요. Потому что опять похож на Бога. 하나님은 죄를 싫어하셔요. Бог не любит грех. 하나님은 거룩하셔요. Бог свят. 하나님이 거룩하다는 말은요. И когда мы говорим, что Бог свят, 죄가 없다는 말임과 а 동시에 мы говорим, что Он безгрешный, и в то же 죄는 время, 반드시 충돌하신다, 징계하신다 그 что 말이거든요. обязательно Бог противится греху, будет судить этот грех. 도둑은요. Если взять вора, 경찰 없었으면 좋겠어요. ему не хочется, чтобы рядом были полицейские. 그렇지 так? 않아요? Да. 왜? 잡히면 징계 받는다는 거 아니까, Потому 감옥 что 간다는 거 знают, 아니까. если поймают, посадят его, в тюрьму 이게 다 посадят. 하나님을 닮아서 그러는 Это 거예요. все говорит о том, что мы похожи на Бога. 오늘 배운 것처럼 Вот так же, как сегодня научились. 하나님은 창조주라고 했잖아요. Сказано, что Бог есть Творец. 태초에 하나님이 천지를 창조했다. Что вначале Бог сотворил этот 우주 мир. 만물을 다 만들었어요. Он сотворил всю вселенную, все, что есть. 사람이 마음이 어디에서 가장 편한 줄 아세요? Знаете, человеку, когда больше всего бывает мирно, хорошо, в каком месте? 회색 빌딩들이 있는 도시에서는 마음이 편치가 않아요. То есть у него неспокойна душа, когда он живет в этих каменных джунглях города, да, где эти серые дома стоят, 그런데요, бетонные.
아름다운 숲에 Но 들어가거나 когда он войдет в прекрасный лес, 강이 있고 либо 뭐 이런 곳에 가잖아요. где речка туда 그럼 마음이 пойдет, 편안해져요. ну, почему-то становится хорошо на 왜 душе. 그럴까요? Почему? 하나님이 만드신 것들을 환경으로 가지고 있기 때문에 그러는 거예요. Потому что он видит это окружение, созданное Богом. 그리고 И 하나님은 정말 수만 가지 것들을 만드셨어요. действительно Бог много что сотворил, тысячи вещей. 장미꽃도 종류가 수백 가지예요. Вспомню, сколько сортов роз только есть на этой земле. 지혜가 무궁한 То 거예요. есть это безграничная мудрость у 여기 Бога. 오세티아에 수많은 사람들이 있는데 Посмотри, сколько людей живет в Осетии. 나하고 얼굴 같은 사람 있어요? Вот есть человек, который бы точно походил бы на вас. 하나도 없어요. 다 Нет, 다르게 все 만들었어요. разные сотворили 지혜가 по-разному. 무궁하기 때문에 그게 가능해요. Это возможно, поскольку у Бога безграничная мудрость. 중요한 것은 Но важно то, 하나님은 창조하시는 분이에요. что Бог действительно творец. 나는 하나님 형상대로 지음을 받았어요. А вот я создан по Его образу, 그 나는 뭐 할까요? значит, что я должен делать? 나는 뭔가를 만들어내는 거예요. Вот я тоже должен что-то творить, 여러분 созидать. 사람이 만들어내는 거 한번 봐보세요. Вот посмотрите, что человек производит. 이 방에 있는 것들만 보세요. Вот посмотрите только, что есть в этой комнате. 얼마나 많은 것들을 Да. 만들어냅니까? Сколько много человек может создать. 참새가 집을 지으면은요. Вот когда воробьи гнезда себе вьют, 1000년 전에도 100년 전에도 Да. 지금도 똑같이 지어요. одинаковой формы эти гнезда, что 1000 лет, что 100 лет и сегодня. 사람들은요. А люди, 온갖 모양으로 다 만들어내요. всякий разный, творчеству нет предела 왜 человеческому. 그럴까요? Почему? 하나님 형상대로 지음을 Потому что 받았기 опять 때문에. создан по 하나님을 образу, 닮았기 때문이에요. похож на Бога, 우리가 человек. 하나님 형상대로 닮은 거 사실입니다. Это действительно правда, что мы созданы по образу 사람이 Божьему. 드러내는 성품 자체가 전부 다 하나님의 성품을 그대로 드러내고 있는 Вот 거예요. какие качества проявляет человек? Вот те же самые, что есть у Бога ведь. 창세기 2장 Бытие 2 глава, 7절입니다. 7 стих. «И создал Господь Бог человека из праха земного, и вдунул в лицо его дыхание жизни, и стал человек душою живою». 자, 흙으로 사람을 Из 지으셨습니다. праха земного, да, то есть из глины создал человека. 여러분 사우나 중에서도요. 무엇으로 만든 사우나가 제일 건강에 좋은 줄 아세요? Вы знаете, какая сауна самая полезная для здоровья? Из какого камня, там, из какого материала создана 내 몸이 сауна? 흙이니까. Если я же из глины создан, из праха 흙으로 된 земного. 사우나가 제일로 И 좋아요. говорят, 건강에. самое полезное для здоровья человека сауна обложена глиной. 여러분 어떤 침대가 제일 좋은 침대인 줄 아세요? А вы знаете, на самом деле, какие кровати самые полезные для здоровья? 흙 침대, 돌 침대가 제일 Это, оказывается, 좋아요. каменные бывают, или даже из глиняной. 그냥 такие 하는 얘기가 кровати. 아니라 과학적으로 Да. 증명된 И я не 얘기예요. просто так говорю, это всё научно обосновано все. 중국 사람들 Вот 보면은 если посмотришь на китайцев, 그 몸에다가 옥구슬 같은 거 꼭 가지고 다니고 옥이니까 뭐 돌로 된 반지라든가 뭐 돌로 된 이런 거 아하. 꼭 가지고 다녀요. вот есть типа из нефрита, да, вот они носят себе камни, какие-то украшения носят, 그게 китайцы. 근거 없는 게 아니에요. Это все не без основания. 하나님이 만드신 거를 가까이 했을 때 좋은 거예요. То есть для 몸에. них всегда хорошо, когда они носят что-то, то, что Бог сотворил. 그래서 흙으로 사람을 지으셨습니다. 몸입니다. Итак, плоть наша создана из глины, из праха земного. 왜 이것은 길어야 100년짜리니까 흙으로 만들어도 좋게요. Ну, достаточно она из глины. Да почему? Потому что на 100 лет же человек создан. 여러분 오해하지 마세요. Но давайте правильно понимать. 성경은 몸도 중요하다고 Все 얘기합니다. равно Библия говорит, что и плоть наша важна. 몸으로 사는 것도 중요하다고 И 얘기해요. говорит, что плотью жить тоже важно. 그런데 더 중요한 일이 있죠. Но есть важнее, 여기 конечно. 보시면은 Вот здесь мы читаем, 생기를 그 코에 불어넣으시니 사람이 생명, 살아있는 영혼이 되었다. что вдунул в лицо его дыхание жизни, и стал человек душою живою. 사람은 누굽니까? А кто такой человек? 사람은 Бог говорит, что человек 살아있는 영혼이다 그러는 – это 거예요. душа живая. 이 영혼이 하나님 형상대로 닮았기 때문에 영원히 존재하는 И 거예요. поскольку эта душа создана по образу Божьему, значит, будет существовать вечно. 그러니까 영생을 어디에서 보내느냐 하는 문제가 굉장히 중요한 Вот 문제가 поэтому мы 되는 говорим, 거예요. что очень важно знать, где будет твоя жизнь вечная. 그래서 사람은 영적인 존재입니다, 여러분. Итак, человек является духовным существом, 하나님 형상대로 지금 받았기 때문이에요. потому что создано по образу 그래서 Божьему. 사람은요, 하나님을 찾는 마음을 가지고 있어요. И поэтому у человека есть всегда желание искать Бога.
산에서도 절하고요. То есть человек, когда поклоняется и в горах, 오래된 там, на무에서도 절하고요. перестанет перед старым деревом, 나무로 кланяется, 조각해가지고도 절하고요. поклоняется перед деревянной статуей какой-то. 일본에는 신이 8만 가지가 있다 그러잖아요. Говорят, что 8만 가지, а, 10만 신의 종류가. вот сколько богов только там, 100 тысяч, да, видов богов в Японии. 근데 진짜로 섬겨야 될 신이 누구인지를 모르는 거예요. Но, к сожалению, не знают, какому настоящему Богу они должны поклоняться. 하나님이 흙으로 사람을 만들었어요. Если Бог сотворил человека из 하나님 праха 형상대로 우리를 지었어요. земного, да еще сотворил по 그래서 образу своему, 사람에게는 영혼이 있기 때문에 а поскольку у человека есть душа, 영이신 하나님과 관계를 맺어야 참된 즐거움, 만족이 오는 거예요. истинная радость и счастье придет человеку, когда вот, он будет в гармонии с Духом Бога. 몸이 있으니까 Поскольку имеет плоть, 몸이 원하는 게 채워져야 행복해요. и будет также счастлив, если все вот эти потребности плоти будут удовлетворены. 우리가 살면서 그래서 몸의 행복을 추구해요. Поэтому, живя, человек все же ищет счастье также и для плоти. 그런데 여전히 마음에 빈 공간이 있잖아요. Но все равно в душе остается пустое пространство. 영혼의 욕구를 채우지 Да. 못했기 때문이에요. Почему оно возникает? Поскольку не может его душа найти удовлетворение. 영생을 얻지 못했기 때문에 그런 거예요. Потому что не смог найти жизнь вечную. 그래서 성경은 분명하게 우리에게 И 얘기합니다. поэтому Библия нам четко говорит, 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 что однажды 것입니다. положено человеку умереть. 근데 죽음이 여러분 선물이라는 생각을 해보셨습니까? Но думали ли хоть раз, что смерть является даром для вас? Подарком, даром. 죽음은 그냥 슬픈 Да? 거예요. Или смерть это только печаль и горе и все? 죽음처럼 좋은 선물이 없다는 거 А 아십니까? знаете ли вы, что самый лучший подарок это смерть? 죽음은 범죄로 말미암은 거잖아요. Ведь смерть же приходит из-за грехов наших. 범죄로 말미암아서 죽어야만 Из-за грехов человек должен умереть, 우리에게 영원한 생명이 존재하는 거예요. и потом уже существует жизнь вечная. 그래서 육신의 죽음이라는 거는 Когда мы говорим о смерти плоти, 영원한 생명을 주시기 위한 과정인 거예요. это один из процессов, да, для того, чтобы в итоге иметь жизнь 그래서 вечную. 죽음 자체도 성경은 Поэтому 선물이고 기쁨이 될 수 있다고 말하고 Библия 있어요. говорит, что сама смерть может стать, да, радостью для нас, 이것이 подарком. 그리스도인의 신앙이거든요. В этом же и вера христиан. 어때요? 여러분 죽음 어떻게 А 생각하세요? вот вы как воспринимаете смерть? 간단해요. Просто. 첫 번째 사람 아담과 하와가 Вот 있는데 были первые люди, Адам и Ева, 에덴 동산에서 범죄했습니다. согрешили в Эдемском саду. 자, 만약에 생명과를 먹어버렸으면 Вот если бы они съели из дерева жизни, 범죄한 Да. 상태에서 생명과를 먹었으면 어떻게 될까요? вот будучи грешными, да, то есть как бы съели вот этот плод из дерева 죄인으로 영원히 жизни, 존재하게 될 то 거예요. есть они бы вечно существовали как грешники. 행복할까요? Было бы у них счастье или нет? 그래서 에덴에서 쫓아내신 거고 Вот поэтому Бог изгнал из Эдема, 죽음을 통과한 다음에 и когда они прошли через смерть, уже, 영생에 들어오도록 하나님이 하신 чтобы 거예요. они вошли в жизнь вечную, вот Бог так сделал. 죽음 자체가 우리에게 귀한 선물이 되는 И 겁니다. 여러분. поэтому смерть сама является для нас дорогим подарком. 그래서 그리스도인이 죽음을 보는 것은 달라요. Поэтому христиане, 세상 사람과. в отличие от мирских людей, все же по-другому смотрят на смерть. 물론 죽음 자체는 무서운 경험이에요. Конечно, сама смерть, да, это очень страшный опыт. 그런데 우리는 죽음 다음에 어떠한 삶이 있다는 것을 소망이 있기 Но 때문에 поскольку у нас есть надежда, мы знаем, что будет после смерти, 능히 죽음을 Да. 감당할 수 있는 거예요. все равно он сможет преодолеть эту смерть. 하나님은 그런 선물을 우리에게 주셨고 Бог дал нам такой подарок, 이런 선물을 주시기 위해서 하나님이 예수 그리스도를 통해서 하신 일이 있어요. и чтобы дать нам этот подарок, Бог сделал так, что Иисус что-то совершил для 그 нас. 사실을 알고 믿기를 원하셔요. И Бог хочет, чтобы мы знали об этом 그 факте, 사람에게 영생 주기 원하시는 겁니다. веровали, и тогда Бог дает этому человеку жизнь вечную. 소망이 있기 때문에 영생을 얻으라고 얘기를 하는 거예요. Есть надежда, поэтому Бог призывает, 이 모든 것들이 성경에 기록된 진리예요. имейте эту жизнь вечную, и вся эта истина 문제는 написана в Библии. 이러한 진술들이 사실인가를 우리가 받아들여야만 믿을 수가 있는 거예요. Проблема в том, что мы должны вот все эти факты принять, да, и тогда мы сможем уверовать. 영적인 문제는 보이지 않기 때문에 우리가 모르거든요.
А вот духовные проблемы, они невидимы, мы зачастую не знаем. 하나님이 계시로 우리에게 알게 하셔야만 되는 거고 Нужно, чтобы Бог только в виде откровения дал нам познать это. 그 계시를 기록한 것이 성경이에요. И вот эти откровения написаны в Писании, в 그러니까 Библии. 성경이 사실이라는 것을 믿지 않는 사람은 А человек, который не может поверить, что Библия говорит правду, 그 기초 위에 서지 않으면 если не будет стоять на этом основании, 그 믿음은 헛된 то 믿음이에요. есть его вера, она будет пустая. 그 사람이 하나님 믿는다는 거 И 거짓이에요. то, что он говорит, что верует в Бога, это основано на лжи. 그래서 성경이 사실이라는 걸 믿는 것이 그만큼 중요하다 그 И 말이에요. поэтому насколько важно, еще раз подчеркиваю, верить, что Библия говорит правду. 그래서 오늘 제가 짧게 말씀드릴 거예요. Поэтому сегодня я все же не буду вас долго задерживать. 태초에 하나님이 천지를 창조했다 То, 그랬는데 что сказано, что вначале сотворил Бог небо и землю. 다 기억을 못 하더라도 Если даже ничего остальное не запомним, 과연 그렇다라는 답을 얻으셨는지 판단을 하셨는지 묻습니다 제가. я просто спрашиваю, да, вот рассудили вы, что действительно это так, что Бог сотворил небо и землю? 그러면 여러분 오늘 Тогда сегодня 공부 잘하신 вы 거예요. хорошо проучились, 내일부터 а вот завтра, 말씀을 들으실 때에 когда будете слушать Слово, 뭐 메모하지 마시고 можете не записывать 뭐 что-то. 뭔가 조금 다시 보고 싶은 말씀 있잖아요. Вот если есть слово, к которому вы хотели опять вернуться, 그냥 책 이렇게 просто 접으세요. вот так вот согните листочек на этой 괜찮아요. странице, ничего. 접고 집에 А 가셔서 потом придете 그 домой, 접힌 거 펴면서 이렇게 다시 한번 открывайте то, 읽어보면 что где вы 되잖아요. сделали заметку, согнули, и опять можете вспомнить, о чем 일일이 было. 적으려면 복잡하니까 그렇게 Сложно 하시면 где-то 돼요. записывать, 그리고 я вам советую вот так делать. 우리가 성경 강연회를 할 И 때는 когда идет библейский семинар, 기록하는 것보다 더 중요한 게 듣는 거예요. чем 듣는 거. записывать, важнее все же слушать. 기도하는 심령으로 듣고 생각하는 것. Что с молитвенным настроем это слушать, думать, размышлять. 과연 그것이 그러한가 Вот действительно 생각하세요. это так, я подумаю. 생각하지 않으면 А когда не будем думать, 마음 가운데 하나님의 역사는 일어나지 않습니다. тогда не будет действия Бога в сердце вашем. 예. 오늘 제가 좀 멋져 보이죠. Ну, а сегодня вроде ничего так выгляжу, да? 왜냐하면 Почему? 지금 끝낼 거거든요. Потому что сейчас я завершаю. 멋지죠. Да, вам нравится это, да? Правильно. 예, 내일 오늘 피곤하실 테니까 내일 오전 сегодня 시간이니까 조금 подустали. 일찍 끝내고 내일 나오셔서 또 Пораньше 계속 ложитесь 말씀 сегодня спать, 들으셨으면 чтобы 좋겠습니다. завтра к 11 пришли, продолжали 네, слушать. 피곤하실 텐데 또 Поэтому 귀 기울이고 들어주셔서 спасибо вам 고맙습니다. большое, что внимательно слушали. 예, 잠깐 기도하겠습니다. Давайте завершим молитвой. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 저희 가운데 역사하셔서 참으로 성경이 사실이고 하나님이 살아계심을 마음속에 믿도록 Здесь и 도와주시옵소서. среди нас, Господь, сделай так, что мы в сердце уверовали, что Ты, Господь, Создатель и Творец, что Библия говорит правду. 남은 이틀 동안 빠지지 않고 참석해서 영생의 은혜를 누리도록 도와주시옵소서. Благослови, Господь, оставшиеся 2 дня, чтобы, не пропуская, приходили все и обязательно имели дар в виде жизни вечной. 어두운 밤길 돌아가는 благослови 발걸음도 보호하여 주시옵소서. Дорогу домой, чтобы все благополучно вернулись, уже темно на улице. 주 예수님의 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘.